Всем привет, ребята! На связи Стрэнджер, и сегодня у нас не просто ролик, а настоящий ивент от администрации в игре Whiteout Survival, игры Тундра. Перед тем, как начать видео, небольшой анонс. В честь того, что наш YouTube канал набрал 2500 подписчиков, я организовал розыгрыш 5 сертификатов по 499 ледяных звезд. Победители уже определены, и награды уже разлетелись им. Огромное спасибо всем, кто был с нами, участвовал, подписывался и просто поддерживал. Вы лучшие. Но это еще не все. Сейчас в нашем телеграм-канале остается всего 70 подписчиков до следующей отметки. И как только мы ее достигнем, сразу запускаем новый розыгрыш. 3 сертификата по 499 ледяных звезд, которые будут ждать своих победителей. Так что если вы еще не с нами в телеграм-канале, настало ваше время. Подписывайтесь, зовите друзей, соклановцев и даже соседей. Спасибо за вашу активность, за просмотр, лайки и комментарии. И теперь давайте перейдем к главной теме видео – игры Тундра. В рамках ивента вам предстоит бороться за очки, участвовать в заданиях, следить за рейтингом и, конечно же, выжимать максимум своих ресурсов в текущем мероприятии. А я постараюсь с вами обсудить тактику для получения хорошего рейтинга. Так что заваривайте чай либо кофе и давайте начинать. Сегодня у нас с вами вышло новое мероприятие от администрации – игры Тундра. Письмо мы с вами получили вчера, где нам озвучили, что оно будет у нас проходить с 4 по 11 августа. И в текущем мероприятии есть множество функций, про которые мы сейчас с вами и поговорим. В целом, кто давно играет в нашу любимую игру, тот уже играл в мероприятия такого формата. А вот кто не сталкивался, давайте разбираться с основами мероприятия. Если мы с вами откроем календарь, то мы увидим 5 функций, доступных в меню мероприятия от администрации. И давайте теперь с каждым из них разбираться. И первый раздел – это лагерь «Ледяной удар», где мы с вами видим на экране нашего юного помощника с начальных поколений Сергея, который давно пылился у меня в меню героев. И вот у Сереги сегодня настало его время. Наша задача – помогать Сергею бить по мешкам с песком. Манекен, где за удары вы будете получать очки, которые необходимы в общем рейтинге, про который мы с вами поговорим немного позже. Каждая атака стоит 20 хлеба, которые вам необходимо будет добывать в период мероприятия. За каждую атаку вы будете получать небольшой бонус в виде энергии губернатора, алмазов, очков компонентов опыта, ускорений, и с небольшим процентом шанса вы можете получить ящик удачи со снаряжением героев. За победу у манекена вы будете получать уже более классные награды, которые вы сейчас видите на экране. После каждой победы манекена у вас есть возможность 20% шансом получить возможность нанести удары арктическому силачу. У него намного лучше награды, в отличие от манекена. Вы можете его атаковать от 3 до 15 раз. И все будет зависеть от вашей удачи. Вероятность атаковать более 10 раз составляет 10%. А вот главный приз за 10 и более атак зависит от общего банка, который находится в текущем меню. И называется он «Очки сокровищ». Я вам настоятельно рекомендую смотреть текущее меню и стараться получить главный приз. И для этого я советую вам производить ваши ежедневные атаки после отметки 13-15 тысяч очков сокровищ. И кто знает, если вы поставите лайк этому видео, то вы можете получить для себя бонус в виде главного приза, который вам поможет в общем рейтинге. Касательно рейтинга за данное мероприятие, давайте с вами его обсудим более детально. Мы с вами заходим в таблицу лидеров и видим общий рейтинг, основанный на количестве ударов. Реально ли попасть в рейтинг топ-10 без доната? Честно сказать, шансов не особо много. Если у вас удастся получить главный приз, нанося удары, то шансы увеличиваются. Но все равно, как и во многих мероприятиях, так и тут решает донат. Мероприятие игры от Тундры не исключение. Ваша задача стараться попасть в рейтинг топ-10 для получения скина на топку под названием «Ныряльщик». В целом смотрится скин неплохо. Но с учетом конкуренции на моем сервере, шансов у меня будет достаточно немного. Как минимум надо постараться выбить джекпот в очках сокровищ, а там уже опираться от ситуации. Но без доната это будет сделать, мягко говоря, сложно. Из ежедневных задач вам необходимо набивать 300 очков для получения наград, которые вы сейчас видите на экране. А затем уже в последний день мероприятия использовать весь хлеб, который у вас остался. Хлеб вы можете получать за выполнение заданий в следующих меню мероприятия. И вторая альтернатива – это за донат, куда же без него. Пакет «Дальнобойная Динамо» в целом выглядит неплохо. За $5 мы с вами получаем рамку аватара, кристаллы огня, ящики со снаряжением героя и ускорение. Само собой не забываем про хлеб, который нам необходим для ударов. Так что в целом данный пакет я могу смело советовать вам для покупки. Но это не все награды, которые будут за покупку данного набора. А какие именно, мы с вами обсудим немного позже. Теперь мы с вами переходим во второй пункт, это ураганные кулаки. В этом меню у вас есть возможность получить 3 вида наград. Слева это вариант без доната, а вот 2 правых пункта уже идут с донатом. В первом пакете за $5 вы получаете небольшое количество кристаллов огня, пару камней эссенции, мифические общие фрагменты героя и анимацию. В целом я не вижу смысла в покупке данного набора. Что мы здесь получим? Толком ничего. Вот набор, который я вам советовал ранее, считаю более выгодным. Так что я советую пропустить этот набор за $5 и лучше приобрести какой-нибудь стандартный набор с условными талисманами либо снаряжением губернатора. Пакет за $10, честно сказать, тоже не вижу смысла. Бафы мы и так с вами можем получить за алмазы при желании. Кристаллы огня и прочие материалы не стоят $10 в этом наборе. Скин на 14 дней?
Не знаю, я не люблю временные скины, не вижу в них смысла. Так что этот набор я тоже не советую приобретать. Но в любом случае выбор остается за вами. Я вам говорю сугубо свое мнение. Теперь мы с вами переходим к следующему пункту. Это король сокровищ. В этом меню ваша задача выполнять задания в течение 7 дней, за которые вы будете получать небольшие награды, в том числе и хлеб, который необходим для удара манекена в первом пункте. В целом миссии стандартные и повторяются со всеми мероприятиями такого формата от администрации. Всегда прошу ваше внимание обращать на 5-й день мероприятия, так как он довольно-таки сложный. Обязательно оставьте камни эссенции либо поделки для получения минимальных наград в этот день. 7-й день мероприятия тоже специфический, так как нужны либо ускорения, либо компоненты для улучшения снаряжения губернатора. Так что подготовьтесь заранее к этому дню. Вы можете анализировать использование ваших ресурсов в различные дни мероприятия и совмещать с другими мероприятиями. Вот, допустим, у меня сейчас на сервере проходит мероприятие мобилизация Альянса. Так что можете брать задания в этом ивенте и параллельно закрывать ивент от администрации. Так что перед тем, как использовать ресурсы, смотрите в календарь для совмещения мероприятий. Довольно часто вопрос, который мне задается в телеграм-канале, касательно куда необходимо использовать ключи. И многие из вас знают, что их необходимо использовать в мероприятии Блики Зари и в ивенте от администрации, который начался сегодня. А использовать их в первый либо третий день уже решать вам, так как на каждом сервере все индивидуально с рейтингом. Кстати, о рейтинге. Мы с вами заходим в текущее меню и видим ежедневный топ, где за рейтинг вы получаете небольшое количество алмазов и ускорений. А вот за общий рейтинг вы можете получить облик именной таблички, который повышает смертоносность войск. Вот ваша задача минимум. Это сделать рейтинг топ-25 для ее получения. И немного позже я вам дам пару советов, как можно ее получить. Следующий пункт данного мероприятия – это заснеженная симфония. Ваша задача проходить различные задания. Говорю сразу, они не обновляются каждый день. Ваша задача их пройти в течение всего мероприятия. За выполнение каждой задачи вы будете получать небольшое количество ресурсов, а за закрытие горизонтальных либо вертикальных линий вы будете получать дополнительные награды в виде хлеба, кристаллов огня и жетонов облика. Но не стоит забывать про классическую последнюю миссию от администрации, где ваша задача приобрести набор за $6. Важное замечание, за $1, как мы с вами любим делать во всех мероприятиях, не получится. В этот раз необходимо именно пакет за $6. Но я вам ранее уже советовал, что вы можете приобрести данный пакет «Дальнобойная Динамо» и заодно получите все награды в разделе «Заснеженная симфония». Так что очевидно, что покупка данного пакета оправдывает себя, так как мы с вами можем получить множество плюшек, в том числе и эту награду за выполнение всех миссий. Теперь мы с вами переходим к следующему пункту, это преимущество пополнения. Если вы активно донатите в игру, то вы можете получить награды и с этого раздела, и в том числе данный облик «Бегун по кругу». Напоминаю, что если у вас несколько обликов марша, то скорость марша для охоты у вас будет складываться. Не забывайте про это. Если вы желаете получить данный скин, то ваша задача потратить $60. Ваша задача покупать пакеты, где будет стоять данная цифра, которую вы сейчас видите на экране. Касательно визуального образа скина «Бегун по кругу», могу сказать, что в целом мне он понравился. И буду опираться по ситуации. Трата $60 не входит в мой недельный бюджет. Но кто знает, возможно, я поменяю свое мнение на этой неделе. И последний пункт в этом мероприятии – это станция припасов. Вы можете использовать ваши ресурсы и за это получать дополнительный хлеб. За 1000 использованных алмазов вы можете получить 10 хлеба. За каждые 2 часа ускорения вы получаете 10 хлеба. Лимит в пунктах, который я озвучил выше, идет без лимит. Так что если вы копили ускорение, у вас есть возможность получить немалое количество хлеба для получения хорошего рейтинга. Касательно сбора ресурсов, тут, я думаю, объяснять не нужно. А вот с победой со зверями есть нюанс. Вот, допустим, у меня вчера на сервере закончилось мероприятие «Король ледяного поля», где по итогу мероприятия у меня удалось получить 2-е место среди общего рейтинга в моем сервере и среди всех доступных серверов. И ресурсов, мягко говоря, у меня нет для мероприятия от администрации после мероприятия КОИ. И тут нам на помощь приходит победа зверей. Как вы все знаете, на 2-й день мероприятия вы получаете очки за убийство полярных ужасов и убийство зверей. И вот тут у нас уже есть возможность улучшить наше положение для попадания в рейтинг топ-25 для получения именной таблички. Завтра вы можете смело начинать бить зверей в течение дня, если у вас достаточно, конечно же, энергии. Тем самым вы можете получить немалое количество очков в общем рейтинге. 7000 очков вы можете получить в период мероприятия. От 10 до 30 очков за убийство одного зверя. Можете набрать 6500 очков, а последние 500 очков вы будете получать с маяка в период данного мероприятия. Вот в целом и все, что я хотел сказать про данное мероприятие. Оно в целом не отличается от всех мероприятий от администрации такого формата. Донат в виде $5 за покупку данного пакета я считаю оправданной. И в ролике я объяснил почему. В рейтинг топ-10 у меня шансов нет попасть, так как сервер, мягко говоря, у меня тяжелый для получения хорошего рейтинга. Кстати, вчера мой сервер упустил первую позицию в Драконьем Тиране в самом конце мероприятия.
Так что мы по-прежнему ведем набор активных и сильных игроков на сервер. Ищем игроков минимум с 9 топкой и желанием играть в команде. Если вы ищете хороший сервер, где люди знают, как грамотно играть в эту игру, то можете смело писать мне. Многие администраторы в нашем телеграм-канале играют на этом же сервере вместе со мной. Напоминаю, что мы играем на 644 сервере. Так что за RU комьюнити можете не волноваться. У нас достаточно игроков с RU-сегмента. Спасибо, что прослушали мою небольшую рекламу, и давайте вернемся к мероприятию. Как увеличить шансы для попадания в рейтинг в топ-25? Для получения именной рамки я озвучил ранее в ролике. Так что желаю вам удачи в попадании хорошего рейтинга в период мероприятия. И обязательно делитесь своими итоговыми результатами в группе. Ну что, ребят, вот такой у нас вышел обзор мероприятия. Прошу прощения, что относительно поздно выпустил обзор, так как моему главному выжившему сегодня ровно месяц. А вы все прекрасно понимаете, что семья куда важнее виртуальных игр. Если ты досмотрел до конца, ты настоящий молодец. Не забудь поставить лайк, подписаться на канал и нажать колокольчик, чтобы не пропустить новые видео и, конечно же, розыгрыши. Напоминаю, что как только в Телеграме нас будет еще на 70 человек больше, сразу же запускаем розыгрыш. 3 сертификата по 499 ледяных звезд. До встречи в следующих видео и всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.